Всем привет! Сегодня я покажу вам, как можно нарисовать атласные ленты при помощи маркера. Я рисую с натуры. У меня на столе расположена композиция из лент, и я буду ее перерисовывать на бумагу. Рисунок в линиях готов, теперь можем приступать к рисованию в цвете. Я использую вот такие цвета маркеров. Вот здесь показаны практически все маркеры, которые я использовала. Просто можно использовать маркеров больше, можно использовать маркеров меньше, можно использовать те цвета, которые есть у вас. Это не принципиально. Я люблю использовать много маркеров, потому что получается намного живописней, но можно использовать и меньше маркеров. Главное иметь самый светлый и самый темный оттенок одного цвета, для того, чтобы у вас получились плавные переходы. Я начну с голубой ленты и начну с самого светлого оттенка. Прорабатываю ленту так, чтобы ставить белый блик. Не оставляю белый блик и остальное закрашиваю светлым голубым оттенком. Остальные элементы ленты я рисую точно так же, как и голубую рисовала, то есть я оставляю белый блик и основную ленту прорисовываю самым светлым тоном маркера, в данном случае розовым. Для того, чтобы получить более плавные границы, можно размывать разные цвета маркеров блендером, либо самым светлым тоном маркера, тогда граница будет более плавная, красивая. Принцип будет везде одинаковый. Сначала я беру самый светлый тон маркера и заканчиваю рисовать ленту самым темным. И в конце, когда уже будет готов весь скетч, я более глубоко проработаю тени, возможно, самым темным цветом маркера, который у меня есть.
Для создания объема и правдоподобности нужно, конечно же, нарисовать тени. Для рисования теней я обычно использую серый маркер. Можно использовать серо-голубой, либо серо-зеленый, в принципе, любой серый, который у вас есть. И также беру сначала самый светлый тон маркера и, где нужно, добавляю более темный тон маркера.
Когда скетч практически завершен, можно добавить каких-то дополнительных бликов при помощи белой гелевой ручки. Она очень хорошо ложится сверху. Вот такой яркий скетч у нас получился.